아, 지난 한 주간 아르메니아 그 사역의 연장으로 러시아에 있는 아르마빌이라는 지역을 잘 다녀왔습니다. На прошлой неделе мы были в России, в городе Армавир, на служении, также совмещенное служение с Арменией. 그동안 그 아르메니아 복음화 또 유럽 복음화를 놓고 세 가지 기도 제목을 가지고 있었어요. Все это время мы молились за Армению, также молились за евангелизацию Европы. У нас было 3 темы молитв. 예, 복음 운동을 지속할 사명자를 찾아 세우는 거였습니다. Мы молились за того, чтобы выявить призванного человека, который будет с постоянством вести движение благой вести. 네, 근데 하나님께서 이번에 우리에게 그 응답으로 그 야곱 목사님을 복음 운동을 지속할 사명자로 확정시켜주는 응답을 받았습니다. И в этот раз мы получили ответ, был поставлен вот пастор Иаков, это действительно призванный человек, который будет действительно вести с постоянством движение благой вести. 이제 본인이 이제 복음 운동을 이제는 생을 걸고 하겠다 이렇게 결단을 하셨습니다. И этот человек, он сам принял решение, что посвятит всю свою жизнь движению благой вести. 두 번째는 복음 운동을 지속할 시스템, 교회가 세워지기를 바랬는데 하나님의 뜻 교회가 그 일에 전 성도가 함께하기로 결정을 했습니다. Вторая тема, за которую мы молились, это для того, чтобы поставить систему, которая будет с постоянством вести движение благой вести. И в этот раз была поставлена вот Церковь Божья воля, и все верующие тоже приняли решение нести служение движения благой вести. 세 번째는 이 복음 운동을 하는데 가장 중요한 것이 통역자인데 아르메니아어로 통역할 통역자가 세워지기를 바라고 기도했는데 그 다윗이라는 렘넌트가 결단을 하고 그 응답 받기로 결정을 했습니다. И третья тема, за которую мы молились, для того, чтобы евангелизировать, очень важную роль играют переводчики. И в этот раз мы получили ответ, такой молодой человек, как Давид, он принял решение, что будет переводить на армянский язык. 그 야곱 목사님의 포럼을 저희들이 들으면서 굉장히 인상적인 거 세 가지만 전달을 해드리겠습니다. Я послушал форум пастора Якова и хочу передать вам самые 3 основные пункта из его форума. 첫 번째 이런 포럼을 했어요. 처음에 우리 메시지를 들을 때 내용이 너무 평범해서 사실은 좀 실망했다 이런 얘기를 하더라고요. Вот вначале, когда он послушал наше послание, он поделился форумом и сказал, что он разочаровался, потому что послание вот такое простое, банальное. 모든 목사님들이 오직 예수는 그리스도다 이 말만 계속하니까 뭐 다 아는 얘기인데 저에게 저렇게 강조할까. 그래서 좀 계속 듣기에는 좀 내용이 임팩트가 없다 이런 생각하고 좀 처음에 실망했다 이런 얘기 첫 번째 포럼이었어요. Вот когда был первый форум, пастор сказал, что все пастора почему-то говорят только о Иисусе Христе, повторяют все одно и то же, и поэтому я думаю, что от такого послания не будет никакого эффекта, поэтому разочаровался. 그러나 이제 두 번째 포럼이 되게 인상적이었어요. 근데 그 메시지를 반복해서 듣다 보니까 이게 평범한 게 아니구나. 이 속에는 우리가 예상하지 못했던 깊은 복음의 그 응답과 내용이구나. 이것에 굉장히 놀랐다. 이게 두 번째 포럼이었어요. Во время второго форума пастор сказал, что получил глубокое впечатление от того, что, слушая повторяющиеся послания, он увидел глубину благой вести и получил вот ответы относительно содержания благой вести, которую мы передавали. 그리고 세 번째 포럼은 뭐냐면 그동안 사실은 이제 목회를 하다 보니까 여러 목사님들의 메시지를 듣고 참고할 거 아닙니까? 그동안 여러 목사님들의 메시지를 들었는데 이제는 더 이상 다른 분들의 메시지를 듣고 싶은 생각이 안 든다. 이제 뭐 들어도 의미가 없다 싶어서 이제는 더 이상 다른 메시지는 안 들린다 이런 포럼을 했습니다.
И во время третьего форума он сказал, что все это время он слушал многие послания разных пасторов, и теперь после наших посланий он говорит, что трудно будет слушать какие-то другие послания. То есть даже если он говорит, буду слушать другие послания, то они не будут иметь никакого смысла. 그래서 우리에게 1년에 한 번씩 오시는 거는 너무 자기들한테는 좀 도움이 안 될 것 같다. 그래서 좀 1년에 가능하면 자주 왔으면 좋겠다. 이렇게 했는데 우리가 여러 가지 상황상 그게 불가능하거든요. 그래서 1년에 2번을 하기로 이렇게 약속을 하고 7월 달에 이번에는 아예 자신들이 합숙훈련으로 훈련을 받고 싶다. 그래서 합숙훈련으로 일정을 다시 잡았습니다. И вот пастор обратился к нам с просьбой, чтобы мы почаще туда приезжали, и он сказал, что если вы будете приезжать один раз в год, нам этого будет недостаточно, от этого не будет никакой пользы. Но мы тоже не можем каждый раз туда ездить, и мы решили, что в год 2 раза мы будем ездить туда на служение. В этот раз в июле будет проходить обучение там же, но в этот раз будет проходить обучение в виде совместного обучения. 그래서 이번에는 7월 달에는 이제 모스크바에 있는 목사님들과 성도님들 그리고 그 민보드에 있는 목사님 그리고 거기 있는 성도들을 교회로 초청해서 아예 3박 4일 동안 자기 성도 집에 다 성도들을 모시면서 이렇게 이제 각 성도들 집에 한 사람씩 지내도록 하면서 3박 4일 동안 집중 훈련을 해야 되겠다. 그래서 오전부터 오후 저녁까지 하기로 이렇게 약속을 하고 왔습니다. И вот мы договорились, что в этот раз, в июле, когда мы поедем на совместное обучение, также примут участие там пастора и верующие из Москвы, также пастора верующие из Минеральных вод. И, значит, обучение будет проводиться 4 дня, 3 ночи. Вот с такими результатами мы вернулись. 예, 그리고 두 번째 포럼은 이제 그 다윗이란 랩넌트 포럼이었는데요. 아까도 영상에 잠깐 나왔을 거예요. 이 영상 만들어 보내준 친구가 이 다윗이란 친구입니다. 지금 20살인데 대학교를 이번에 졸업을 합니다. И второй форум, с которым я хочу с вами поделиться, это форум Ремнанта Давида. Наверное, вы заметили, это молодой парень, вот он на видео также был, и вообще это видео он создал и отправил. 예, 자기가 처음에 우리 메시지를 들을 때 자기는 사실은 아버지와는 달리 충격을 좀 받았대요. 왜냐하면 예수 그리스도가 이렇게 중요하구나라는 게 되게 사실은 충격을 받았다 이런 얘기를 하더라고요. Вот во время первого форума он сказал, что в отличие от своего отца, он получил шок от наших посланий, потому что он через послание понял ценность благой вести. 그래서 그 친구가 그때 대학교를 졸업하면 그 오스트레일리아 빈에 있는 대학원에 유학을 가서 거기서 공부하기로 이렇게 얘기를 하고 자기도 그렇게 준비하고 있었는데 그때 작년입니다. 그 계획을 자기가 바꿔서 자기는 이제 복음 전하는 선교사이기를 가겠다. 이렇게 지난번에 결단했거든요. 그게 되게 인상적이었고 그거를 계속 기억하고 있었습니다. В прошлый раз, когда мы были там, у них в церкви, вот этот Ремнант Давид, он, значит, собирался ехать за границу на учебу. Но когда мы были, он поменял свое направление. Он сказал, что буду миссионером, который буду благовествовать, передавать благую весть. И тогда я получил тоже глубокие впечатления от этого. 그래서 이번에 만났을 때는 이런 얘기를 하더라고요. 이번 메시지 훈련 끝나고 나서는 이제 복음을 나의 개인화시키는 나의 복음으로 개인화시키는 응답을 이제 받아야 할 시간표가 된 것 같다라고 얘기를 했습니다. И в этот раз, после всего обучения, он подошел ко мне и сказал, что, наверное, настало такое расписание, чтобы благая весть стала моей благой вестью. 아까 영상에서 봤겠지만 어린아이, 꼬맹이들부터 어른까지요 메시지를 다 적어요. 그러니까 이렇게 뭐 예배 시간에 막 왔다 갔다 하거나 이런 아이들이 하나도 없더라고요. 너무 인상적이어서 굉장히 좋았습니다. 그 아이들이 말씀 듣는 자세가 너무 좋았어요. 그러면서 이 친구가 이런 얘기를 하더라고요. 자기가 꿈은 영어를 공부해서 영어 사역을 하는 유럽에서 영어 통역을 하는 그런 영어 통역자의 꿈이었는데 우리 메시지 듣고 나서 꿈을 바꿨다. 한국어 통역을 하는 사역자의 길을 가겠다. 이렇게 결정을 했습니다.
На ролике вы видели, что от маленьких детей до взрослых все записывают послания, никто вообще не ходит во время служения, во время богослужения. Вот это тоже меня очень сильно впечатлило. И вот этот Ремнан Давид, он, значит, говорил, что мечтает стать переводчиком английского языка, но после того, как он послушал послание, он принял решение, что желает стать переводчиком корейского языка. 그래서 일단 온라인으로 한국어 공부를 할 수 있도록 우리가 연결을 해주겠다라고 했습니다. 그래서 한국어를 가르칠 수 있는 러시아 선생님을 혹시 이렇게 우리가 연결해서 온라인으로 공부할 수 있도록 해서 일단 그곳에서 한국어 자격증 3급을 따고 나면 그다음에 한국어로 불러들여서 본격적으로 훈련을 시키기로 우리 목사님들이 같이 의논을 했습니다. Ну, мы вот посоветовались с пасторами, с которыми ездили, что сначала мы поможем, чтобы этот ремнант изучал английский язык в онлайне, чтобы хотя бы достиг 3-го уровня знания корейского языка, а потом мы его пригласим в Корею, чтобы он продолжал учиться в Корее. 그리고 아까 그 영상에 나왔지만 그 성도님들이 이제 포럼하는 시간이 있었어요. 그때 뭐 성도님들 중에 포럼한 중에 인상적인 몇 가지 포럼이 있었습니다. И также на ролике вы видели, что многие верующие делились также форумом, и среди всех этих форумов также было несколько, которые действительно оставили глубокие впечатления. 지금 우리가 이제 작년에 가고 이번에 간 게 1년 만에 간 거잖아요. 근데 그분들이 우리 메시지를 들으면서 공통적인 얘기를 하는 거예요. 사실은 좀 초기에는 혼란이 있었다. 그게 무슨 얘기냐 그랬더니 복음이면 충분하다. 복음이면 된다. 다른 거 할 거 없다. 이 말이 굉장히 자기들한테는 혼란스러웠대요. 과연 복음으로만 된다는 말이 뭘까? 이게 처음에 고민이었다는 거죠. Мы были, значит, на этом месте действия в том году, в этот раз мы съездили спустя год, и вот все верующие, они, когда делились форумом, говорили об одном, говорили так, что вначале, когда они слушали наше послание, они немного были в заблуждении, в хаосе, а мы спросили, по какой причине, они сказали, вот вы говорите, что благой вести достаточно, что благой вестью только все возможно, только благой вестью все получается. Что это означает? Объясните. 근데 그 말씀을 듣고 그냥 우리가 이렇게 그분들한테 주었던 말씀이 있었어요. 기도 제목이 있었어요. 진짜 복음의 능력 믿고 기도하라. 그래서 그분들이 그러면 한번 그렇게 해봐야 되겠다 하고 1년간 그렇게 인도를 받았다는 겁니다. И вот в первый раз, когда мы там были, мы говорили, что вы попробуйте просто поверить в силу Божьего Слова. И вот спустя год мы поехали опять туда. 근데 그 사람 중에 두 분이 그 응답으로 포럼하는 걸 들었는데 한 분은 뭐냐면 자기 아들이 너무 방황했대요. 계속 술 먹고 그리고 계속 그 다 나쁜 친구 만나 돌아다니고 그래서 그것 때문에 굉장히 가슴이 아파서 그 아들 놓고 기도했는데 하나님께서 우리가 가기 한 2개월 전에 교회화되면서 완전히 달라졌다는 거예요. 그게 너무 자기들한테는 충격이다. 이런 포럼을 하나 했습니다. И один верующий, значит, поделился форумом, но в этом форуме он поделился ответом. Почему? Когда мы были первый раз, этот верующий говорил, что молится за своего сына, который блуждает, встречается с нехорошими людьми, который вообще потерялся в жизни. Но в этот раз этот верующий поделился ответом таким, что 2 месяца назад их сын, значит, начал ходить в церковь и полностью изменился. 자기가 전에는 아들한테 계속 잔소리를 하고 야단을 치다가 우리 메시지 듣고 그럴 필요가 없겠구나. 그래서 진짜 기도하고 하나님께 맡겼는데 자녀가 바뀌었다는 거예요. 자기는 아무리 생각해도 이게 복음의 능력이 아니고서는 이럴 수가 없다. 이것이 첫 번째 포럼이고 두 번째는 만성 피부 질환으로 고생하던 그 어린 딸을 놓고 기도한 분의 간증이었습니다. Вот этот верующий, он, значит, вначале постоянно роптал на своего ребенка, ругал его за то, что он блуждает, а потом он послушал наше послание и принял решение, что теперь он не будет вмешиваться в его жизнь, будет только молиться. И в этот раз он получил такой ответ, что ребенок полностью изменился, начал ходить в церковь. И второй форум, это верующая поделилась тем, что она молилась постоянно за ребенка, а у ребенка была хроническая болезнь кожи. 그 병원 다니며 치료받았던 사진들 그 영상으로 봤는데요.
진짜 심각하더라고요. 온몸이 다 완전히 뭐 아이가 정상적인 생활을 할 수 없을 만큼 안 좋은 아이인데 놀라운 것은 이 아이도 계속 그 아이를 붙잡고 엄마가 기도했는데요. 우리가 갔을 때는 다 완쾌된 모습을 우리한테 보여주면서 너무 놀라운 역사가 우리 가정에 일어났다 이렇게 보람하더라고요. Вот этот верующий, он сказал, что в нашей семье произошло действительно удивительное действие. Показал нам видео с фото до исцеления, после исцеления. Вот до того, как этот ребенок исцелился, он вообще не мог вести нормальный образ жизни. А теперь он полностью исцелился. 그래서 우리 목사님들끼리 그걸 보면서 좀 몇 가지 고민을 많이 했습니다. 왜냐하면 마치 무슨 기적을 보여주는 이런 사역처럼 보이면 안 되겠다. 이게 첫 번째였고 두 번째는 뭐냐면 왜 이 현장에서는 이런 역사가 일어나는데 왜 우리 현장에서 잘 안 일어날까? 그 차이는 뭘까? 이런 생각을 함께 포럼하는 시간이 있었습니다. Ну и потом мы между пасторами также делились форумом, и мы так подумали, что почему вот именно на этом месте действия происходят такие видимые действия. И потом мы начали думать, почему на этом месте происходят действия, а на наших местах действия не происходят такие действия. 어쩌면 그건 우리의 믿음의 색깔의 차이가 아니겠나. 우리가 자꾸 뭔가 하도 뭐 당연한 거 하도 들어가지고 그냥 뭐 불신앙도 생기고 인본주의도 쓰고 뭐 이러면서 하나님의 역사를 우리가 제한하고 있는 건 아닐까 이런 생각을 많이 해봤습니다. Но мы также подумали, что, конечно, все зависит от цвета веры. А мы, конечно, бывает, проявляем неверие, проявляем какие-то человеческие методы. Ну, наверное, поэтому Бог нам не показывает такие действия. У нас были даже вот такие мысли. 분명한 것은 러시아에서 역사하신 하나님이 한국에서는 역사 안 할 리가 없고요. 한국에서 우리는 하나님과 러시아의 하나님이 다를 리가 없다라는 거죠. 같은 하나님이다라는 건 분명합니다. Но несомненно одно, что Бог, который производит действия в России или в Корее, это один и тот же Бог. И несомненно то, что Бог, который производит действия в России, у него нет причин не производить действия в Корее, потому что это один и тот же Бог. 또 하나님이 인종 따라서 역사하고 안 하고 하는 차별하신 하나님은 분명히 아닐 것입니다. 그렇다면 우리가 믿음의 색깔을 선명하게 하는 것이 가장 중요한 것이다. 이런 생각을 하게 됩니다. Мы подумали так, что Бог это не такой, который различает людей там по нации, по расе. Но я думаю, что все зависит от цвета нашей веры. 자, 오늘 말씀을 좀 간단하게 정리하면서 오늘 말씀에서 응답을 찾는 날이 되길 바랍니다. Упорядочим вкратце сегодняшнее слово. Желаю, чтобы через сегодняшнее слово вы получили ответ. 두 종류의 사람이 있습니다. 세상에는요. В этом мире есть два типа людей. 뭐 여러 종류로 분류할 수 있겠지만 한 종류는 뭐냐? 사람 앞에서 사는 사람이에요. Ну, конечно, можно сказать, что разные типы есть людей, но в основном это два типа. Первый тип людей – это те, которые стоят перед людьми. 그러니까 영적인 것은 믿지 않고 육신적인 것만 의지하고 육신적인 것만 믿는 사람이 있다라고 할 수 있는 거죠. То есть что это означает? Что есть такие люди, которые отрицают духовные факты и верят только в плотское. 이런 사람들의 특징이 뭐냐? 영적인 것은 부정하는 거죠. Особенностью таких людей что является? То, что они отрицают вот духовные факты, духовную истину. 당연히 하나님의 말씀의 능력에 대해서도 믿지 않겠죠. Ну, естественно, такие люди, они также и не верят в силу Божьего Слова. 자, 이런 경우에 성경에도 이런 사람은 많이 기록되어 있습니다. А в Библии также много говорится о таких людях. 시편 14편 1절에도 이런 말씀이 있어요. Псалтырь 13.1 также говорится об этом. 어리석은 자는 그 마음에 이르기를 하나님이 없다 하는도다 이런 기록이 있어요. Сказал безумец в сердце своем, нет Бога. 그러니까 하나님이 없다라고 하는 사람도 세상에는 많이 존재합니다. А в этом мире очень много людей, которые говорят, что нет Бога. 그 이유가 뭘까요? Как вы думаете, почему они так говорят? В чем 이유는 причина? 간단합니다. Ответ простой. 인간의 근본 문제에 대해서 무지하기 때문에 그렇습니다. А потому что они не знают основную проблему человека. 근본 문제라는 얘기는 뭐냐면 우리의 영역 밖의 문제라는 거거든요. 이것을 인정하지 않으면 절대로
하나님의 존재에 대해서 믿음을 가질 수가 없겠죠. А что значит основная проблема человека? Если мы не изменим эту основную проблему человека, то, естественно, у нас не будет веры в Бога. 이런 사람의 특징은 당연히 인본주의를 쓸 수밖에 없죠. 왜냐하면 보이는 게 전부 다니까 그거 외에는 다른 영역을 인정하고 싶지 않겠죠. Особенность такого человека, то, что этот человек только следует за видимым. 바울이라는 사람이 이런 고백을 합니다. Павел исповедовался 로마서 7장 19절에서요. Римлянам 7:19. 내가 원하는 바 선은 행하지 아니하고 도리어 원하지 않은 바 악을 나는 행하고 있다. 이런 말을 해요. Доброго, которого хочу, не делаю, а злое, которого не хочу, делаю. 이게 무슨 얘기인가요? Как думаете, что это значит? 내 의지, 내 생각과 다르게 나를 움직이는 또 다른 나가 있다라는 것을 인정하는 겁니다. То есть он признавал, что есть другой я, который движет моими мыслями, который движет моими желаниями. 우리가 흔히 이러잖아요. 아, 내가 왜 이러는지 몰라. 이게 뭐냐? 나는 그러고 싶지 않은데 왜 내가 이렇게 하는지 모르겠어. 이거죠. 또 다른 내가 있다. 이런 거거든요. Мы тоже часто говорим, почему я так сделал, почему я так поступил. Это означает, что есть еще другой я. 바울은 이렇게 얘기합니다. 이것은 내가 해결할 수 있는 부분이 아니다. 이렇게 얘기하는 거죠. И Павел сказал, это та проблема, которую я сам не могу решить своей силой. 로마서 7장 24절에서 그는 고백하기를 오호라 나는 곤고한 사람이다. 이 사망의 몸에서 누가 나를 건져낼 수 있겠는가? 이렇게 얘기합니다. К Римлянам 7:24 Павел исповедовался, «Бедный я человек, кто избавит меня от всего тела смерти?» 무슨 얘기입니까? 나는 내 문제 내가 해결할 수 없어. 이런 얘기거든요. А что это означает? Это означает, что Павел признался в том, что он сам не может своей силой решить свою проблему. 나는 내 문제를 해결해 줄 분이 나는 필요해. 이런 고백이거든요. И он исповедовался в том, что нужен тот, который решит мою проблему. 이런 사람만 사실은 하나님의 필요를 알고 찾게 되겠죠. Только такой человек чувствует Божью необходимость и ищет Бога. 그러니까 나는 해결할 수 있어. 이런 사람은 사실은 하나님이 필요하지 않습니다. Я сам все могу решить. На самом деле такому человеку Бог вообще не нужен. 자기가 하나님 같은 수준이라고 생각하기 때문에 그러니까 아무것도 나한테 문제되지 않아. 그러면 뭐 그 사람은 그렇게 살아야죠. 왜? 본인이 하나님처럼 할 수 있다니까. 그렇게 사는 겁니다. 그래서 불신자는 굉장히 어떤 면에서 당당하고 자만스럽다고 할 수도 있지만 능력이 있다고 생각하는 거죠. Вот такой человек, он думает, что он сам может решить свою проблему, то есть он поднимает себя на уровень Бога, и поэтому, конечно, такому человеку вообще не нужен Бог. И вот такие люди, они и живут, веря только в это. 당연히 하나님 말씀이라는 것이 나한테는 불필요한 거죠. И, естественно, таким людям вообще не нужно Божье Слово. 사사기 21장 25절에 보면 이런 표현이 있습니다. Судьи 21-25. 사람들이 각기 자기의 소견에 옳은 대로 행하였다. 이런 말이 있어요. Каждый делал то, что ему казалось справедливым. 자신의 생각, 자신의 판단, 자신의 결정 이것으로 모든 걸 할 수 있다. 이랬다는 거죠. То есть о чем это говорится? Что люди, они думают, что сами могут делать какие-то решения, принимать какие-то важные дела, мыслить о чем-то. 근데 사사 시대가 어땠냐면요. 그 시대는요. 끊임없이 문제가 끝나지 않았어요. А эпоха судей какой была? В эту эпоху проблемы вообще не заканчивались. 눈만 뜨면 블레셋이 와서 쳐들어와서 다 뺏어가고 매일 죽이고 이런 일이 있는데 문제는 이 문제를 자신들의 노력으로 해결할 수 있다 생각했던 거죠. Филистимляне постоянно приходили, грабили их, атаковали их. Проблема в чем была? То, что они надеялись только на себя, думали, что могут решить эту проблему только своей силой. 이때 나오는 대표적인 인물이 우리가 알고 있는 삼손입니다. И тогда вы знаете, кто начал действовать, это Самсон. 삼손이 머리가 길어서 어마어마한 힘이 있어가지고 막 다 막아낸다 이렇게 하는 게 있었죠. 그게 뭐죠? 인간의 힘이라는 것이 삼손이 머리 길었을 것처럼 이렇게 할 수 있다 이런 걸 보여준 거죠.
Вы знаете, да, что у Самсона были длинные волосы, и тогда он побеждал во всем, у него была сила. А о чем это говорится? О том, что люди часто надеются только на свою силу. 그때 삼손이 얼마나 당당하고 자신만만했습니까? 그런데요, 전혀 예상하지 않은 상황에 머리를 다 깎이고 말았어요. Вот в тот момент, когда у него были длинные волосы, представляете, да, каким он смелым, гордым был. Но что произошло? Однажды он лишился своих волос. 두 눈도 뽑히고요. 두 눈을 Все у 뽑혔고. него было, 그래, всего он лишился. 그리고 소가 끄는 연자 맷돌에 매어가지고 그걸 끄는 비참한 인생으로 전락하는 장면이 딱 나와요. И вы знаете, да, что он жил очень печальной жизнью после этого, и он, значит, с валами, вот, с плугом ходил. 인간의 능력 정말 부질없다라는 것을 보여주죠. Это говорит о том, что Божья сила вообще не имеет никакого значения. 왜 이렇게 인간의 능력이 힘이 없을까요? Как думаете, почему сила человека не имеет никакого эффекта? 그리고 왜 사람들은 그럼에도 불구하고 자기 자신이 모든 걸 할 수 있다는 착각을 할까요? Почему люди постоянно заблуждаются, думают, что сами все могут сделать со своей силой? 그것은 창세기 3장 사건 이후에 우리는 틀린 메시지가 각인돼 있어 그렇습니다. Это происходит потому, что после события Бытия 3 главы в человеке запечатлено неправильное послание. 창세기 3장 5절에 이런 말씀이 있거든요. Бытие 3:5. 너는 너희 눈이 밝아져 하나님과 같이 선악을 알게 될 것이다. 이렇게 나와요. Говорится, что откроются у тебя глаза твои, ты будешь как Бог различать добро и зло. 육신의 눈이 밝아진다. Это говорится о том, что откроются плотские глаза. 하나님 같이 될 수 있다라는 거예요. Сатана говорит человеку, ты сам можешь стать как Бог. 옳고 그름, 선악을 내가 판단할 수 있다라는 겁니다. И дальше говорит, что ты сам можешь судить добро и зло. 이게 엄청난 유혹이었던 거죠. Вот такое великое искушение было через сатану. 그게 모든 사람이 가지고 있는 공통적인 인생관이라는 거예요. Вот этот взгляд на жизнь есть у всех людей. 자, 여기에서 나온 것이 창세기 6장입니다. Бытие, 6 глава. 물질을 가지고 있는 한 나는 행복할 수 있어. Вот люди думают, что они будут счастливыми, когда у них будет материальное. 창세기 11장입니다. 나는 성공하면 난 행복을 지킬 수 있어. Бытие 11 глава. Люди думают, что будут успешными и тогда будут счастливыми. 그러나 결과는 그 반대였습니다. Но результат совершенно другой. 로마서 3장 16절 18절에는 이렇게 말씀하고 있어요. Римлянам 3, 16, 18. 파멸과 고생이 그 길에 있으며 평강의 길을 알지 못하고 그들은 하나님을 두려워함이 없다. 이렇게 나와요. Разрушение и пагуба на путях их. Они не знают пути мира. Нет страха Божия перед глазами их. 파멸과 고생이 인생의 여정이라는 거예요. Разрушение и пагуба – это есть путешествие жизни. 평강을 갖고 싶으나 그 길을 알지 못하는 게 인생이라는 거예요. Жизнь такова, что люди хотят иметь мир, но не знают пути мира. 그러나 그 사람일수록 하나님에 대하여 두려움이 없다라는 게 또 문제입니다. И проблема в том, что такие люди, они не имеют Божьего страха. 오늘 본문에 나와 있는 이 서기관들이 바로 이런 사람들이라는 거예요. Ключевые стихи мы с вами прочитали. Вот книжники были именно такими людьми. 주로 서기관들은요, 사두개인들이 이들을 대부분 다 맡았었던 사람들입니다. Вот книжники в основном это были саддукеи. 근데 이 사두개인들의 특징이 있어요. Какая у них была особенность? 이들은 부활도 믿지 않고 천국도 믿지 않고 그 다음에 하나님의 영도 믿지 않고 완벽한 인본주의자들이 이들이었습니다. Они не верили в воскресение, они не верили в Божьего Духа. Это люди, которые использовали человеческие методы, гуманизм. 그래서 이 사람들은 생각한 겁니다. 내가 세상에서 성공하는 것이
축복이고 응답이고 이게 행복이야 이렇게 생각한 거죠. И вот такие люди, они думали, что если они добьются успеха в жизни, то это есть самое наивысшее счастье, благословение и ответ. 그래서 오늘 38절에 보니까 긴 옷을 입고 다니는 사람들, 이 옷이 길다는 건 뭐냐면 성공한 걸 상징하는 거거든요. 이렇게 늘어진 옷, 쫙. 일하는 사람은 짧은 옷 입어야 돼요. 긴 옷은 성공했다는 거예요. 끌고 다니는 옷이죠. 난 성공했다. 그리고 시장에서 문안받아. 사람들이 나한테 인사해야 돼요. 뭐예요? 지위가 높은 거예요. А вот в 38 стихе в ключевом говорится, что такие люди любят ходить в длинных одеждах, а длинные одежды символизируют успех. И дальше говорится, что они принимают приветствия в народных собраниях. Это говорится о том, что они ставят акцент только на своем положении в обществе. 39절에 보니까 회당의 높은 자리에 앉아요. 왜냐면 상석에 앉는 거예요. 왜? 지위가 높으니까. 그리고 잔치집에 가면 윗자리를 원한다. 난 잔치집에 가면 상석에 앉을 자격이 있어. 신분이 높다라는 거거든요. И в 39 стихе говорится «сидеть впереди в синагогах». То есть это что означает? Что они ставили акцент только на своем положении в обществе, поэтому сидели только впереди всегда и возлежали на первом месте на пиршествах. 40절 보니까 과부의 재산을 삼킨다. 이 말은 뭐냐면 판결자들이라는 거예요. 재판을 하는데 과부들한테 불이익을 해가지고 거기서 수수료를 챙기겠죠. 이런 재판자, 판결자 위치에 있던 사람들이다라는 거예요. 40 стих. «Сии, поедающие домы вдов». Что это означает? Что они выступали в качестве судей, и когда судили, они от этого какую-то прибыль тоже имели. 그러면서 외식으로 길게 기도한다는 거예요. 그러나 나는 거룩한 사람이야. 그걸 보여주기 위해서 길게 오랫동안 사람들을 보도록 기도하는 모습을 갖췄다. 이런 얘기죠. И также говорится, что они на показ долго молятся, то есть они показывают свою благочестивость. 이 인생관 전체가 뭐죠? 사람을 의식하고 사람들에게 인정받고 사람 앞에 선 사람들의 특징이다. 이런 얘기예요. Но если посмотреть взгляд на жизнь таких людей, то в чем заключалась особенность таких людей? Они всегда стояли перед людьми, надеялись только на людей, делали все только перед людьми. 근데 이 사람들의 문제가 뭐냐면 단순히 겸손하지 못한, 단순히 교만한 이것 때문에 문제가 된다고 보는 건 아니에요. 이들에 대해서 마태복음 23장 13절에서는 아주 충격적인 표현을 해주고 있습니다. Но в чем проблема таких людей? Вот здесь не говорится о том, что они такие смиренные, скромные, и говорится, что они на самом деле не жили так, соблюдая все это. 이렇게 표현하고 있어요. 너희는 천국 문을 사람들 앞에 닫고, 그러니까 천국 문을 못 들어가게 문을 닫고, 너희도 들어가지 않고 들어가려 하는 사람도 들어가지 못하게 하는 사람들이다. 이게 정말 충격적이잖아요. Ибо сами не входите и хотящих войти не допускаете. 자기도 천국에 안 가고, 자기도 안 들어가요. 남도 못 들어가게. 이게 무슨 말입니까, 이게? То есть говорится о том, что они сами не входят в небесное царство и не допускают других. А что это означает? 뭔가 스스로 옳다고 여기는데 틀린 확신을 가지고 있는 사람들이에요. То есть сами по-своему они в чем-то как бы уверены, говорят, что это правильно, а на самом деле у них нет такой уверенности. 그러니까 지금 자기도 천국 가지 못해. 그런데 자기는 간다고 생각하고 있겠죠. 뭔가 자기는 지금 옳다, 난 옳은 일을 하고 있다는 확신을 가졌는데 이게 다 틀렸다는 거예요. 그리고 남들도 착각하게 만들고 자기도 못 가고 남도 못 가고 이게 이들의 가장 큰 문제라는 얘기를 하고 있는 겁니다. То есть о чем здесь говорится, что проблема таких людей в чем заключается? То, что эти люди, они не могут пойти в небесное царство, и они даже сами не знают, но думают, что это правильно, и не допускают других людей, хотящих войти в небесное царство туда. Вот для них это было самой большой проблемой. 쉽게 말하면요. 사람 앞에 서서 세상의 것이 전부인 것처럼 한다는 것이 굉장히 유혹적이지만 이게 아무것도 우리의 인생에 도움이 되지 않고 더 큰 문제를 일으킨다라는 것을 지적하고 있는 겁니다. То есть через это все, что нужно понять, что когда человек стоит перед людьми, от этого не будет никакой пользы. 자, 이 말씀은 무엇을 말하고 싶어서 이 말씀을 기록했을까요? Как думаете, почему вообще это слово было записано в Библии?
하나님 앞에 서는 사람이 되라는 말이죠. Это говорится о том, что нужно стоять только перед Богом. 하나님 앞에 있는 사람은 특징이 있습니다. 하나님을 경외합니다. Особенность человека, который стоит перед Богом, этот человек благоговейный человек, боится Бога. 하나님을 경외하는 사람은 하나님의 말씀을 굉장히 중요하게 여기는 사람입니다. А человек, который стоит перед Богом, благоговейный человек, это человек, который слушает Божье Слово. 시편 1편 1절로 2절을 우리 한번 읽어보겠습니다. Псалтырь 1.1.2 вместе прочитаем. 자, 시편 한번 1편 1절로 2절 한번 읽어볼까요? Псалтырь 1.1.2. 복 있는 사람은 악인들의 꾀를 따르지 아니하며 죄인들의 길에 서지 아니하며 오만한 자의 자리에 앉지 아니하고 오직 여호와의 율법을 즐거워하며 그의 율법을 주야로 묵상하는도다. 이렇게 나옵니다. Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей, но в законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь. 자, 복 있는 사람은 어떤 사람이냐? 하나님의 말씀을 즐거워하고 그 말씀을 늘 묵상하는 사람이 복 있다 이 말이에요. А блажен человек, у которого в законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь. 왜냐하면 이 하나님의 말씀에서 모든 축복이 나오기 때문에 그렇습니다. А почему? Потому что все благословения исходят из Божьего Слова. 근데 복 없는 사람은 어떻습니까? А человек, который не имеет благословений, какой 일단 это 하나님의 человек? 말씀을 거부하고 그것을 하찮게 여기겠죠. Это человек, который отрицает Божье Слово, который смотрит свысока на Божье Слово. 그래서 복 없는 사람의 특징이 있습니다. 그 사람은 악인의 꾀에 잘 빠지고 죄인들과 어울려 다니고 그리고 오만한 자와 함께 다니다가 망한다. 이런 말입니다. Особенность человека, который не получает благословения, заключается в том, что такой человек ходит на совет нечестивых, стоит на пути грешных и сидит в собрании развратителей. 왜 이런 실수를 할까요? Как вы думаете, почему такой человек допускает такие ошибки? 판단할 수 있는 능력이 없기 때문에 그렇습니다. Потому что у него нет силы судить. 본인은 선악을 구분해서 옳고 그름을 내가 판단한다고 하지만 사실은 그게 안 될 것이라는 거예요. Такой человек, он думает, что умеет судить, что он знает, что такое добро и зло, но на самом деле это не так. 그래서 악인들의 꾀 그걸 피하가지 못할 것이다라는 거예요. Говорится, что такой человек ходит на совет нечестивых. 죄인들의 길 벗어나지 못할 것이라는 거예요. А такой человек стоит на пути грешных, и он не может уйти с этого пути. 오만한 자들과 어울리는 거 그것을 피하지 못할 것이라는 거예요. А сидит в собрании развратителей. То есть такой человек, он не может поступать по-другому. 이것을 분별할 수 있는 힘은 딱 하나입니다. 하나님의 말씀의 능력을 믿는 데서부터 시작된다. Чтобы иметь силу различать все это и судить, нужно войти в Божье Слово, потому что только в Божьем Слове есть такая сила. 꼭 그 인생이 잘 안 되는 사람 특징이 뭐냐면요. 하나님의 말씀과 멀리 있는 걸 좋아해요. Особенность людей, у которых ничего не получается, заключается в том, что они делают все, что далеко от Божьего Слова. 그리고 사사기에 나온 것처럼 자기의 소견이 옳은 대로 내가 옳다 여기는 것에 거기서 인생을 결정을 해버려요. И так же, как говорилось в судьях, такие люди делают так, как им кажется справедливым. 복 있는 사람은 하나님의 말씀의 그 능력과 축복을 소중하게 봅니다. А блаженный человек, человек, который стоит перед Богом, он знает ценность Божьего Слова. 이런 사람은 망할 것 같지만 도리어 그것이 축복으로 바뀌어버립니다. И такой человек, даже если кажется, что пришел к поражению, в конце концов получит наивысшее благословение. 위기인 것 같은데 그것이 축복의 기회가 돼버려요. И даже если к такому человеку придет кризис, то весь этот кризис превратится в благословение. 대표적인 사람이 요셉입니다. Представительным человеком был Иосиф. 요셉은 하나님 앞에 있던 사람이에요. Иосиф всегда стоял только перед Богом. 하나님의 말씀을 붙잡고 있던 사람이에요. Он держался всегда за Божье Слово.
그래서 그에게 위기가 왔고 많은 문제가 왔지만 이것이 도리어 축복으로 바뀌어버렸어요. И несмотря на кризис, на проблемы, с которыми он столкнулся, все это превратилось в благословение. 다윗이 그런 사람입니다. Давид был таким же человеком. 다윗에게도 많은 위기가 왔잖아요. Давид тоже столкнулся с кризисом. 그는 다른 걸 선택하지 않습니다. 하나님의 말씀을 선택했어요. Но Давид не оставлял свой выбор на чем-то другом. Он оставил свой выбор только на слове. 하나님과 함께하는 것을 선택했어요. Он оставил выбор на том, что Бог пребывает вместе со мной. 모든 위기가, 모든 문제가 축복의 발판이 되었고 응답의 길로 됐어요. А все кризисы, все его проблемы стали основанием. И через это все он получил ответы. 이거는 지금도 똑같습니다. Сейчас происходит то же самое. 사람 앞에 쓰면요, 하나님의 말씀이 굉장히 무가치하게 보여요. Когда человек стоит перед людьми, тогда кажется ему слово никчемным. 그러나 하나님 앞에 쓰면 하나님의 말씀이 얼마나 소중한지를 발견하게 됩니다. Но тот человек, который стоит перед Богом, он выявляет ценность Божьего Слова. 다니엘이 받았던 축복, 그리고 로마서 16장에 있는 모든 사람들은 바로 하나님의 말씀 앞에 서면서 그들이 어마어마한 축복을 누린 사람들이다라는 것이. Даниил, потом верующие 16 главы к римлянам, они всегда стояли перед Богом, и потому они получили удивительные благословения. 사람들의 평가 판단 그것 중요하지 않습니다. То, что говорят люди, как они судят, не это имеет важное значение. 초대교회 성도들, 그 시대 사람들은 그들을 굉장히 무시했어요. А вот люди в эпохе ранней церкви пренебрегали верующими ранней церкви. 아무 문제 안 됩니다. Но для них это не было никакой проблемой. 다윗이 이런 얘기해요. 천만인이 나를 둘러싸서 나를 죽이려 할지라도 하나님이 나와 함께하면 그것으로 난 충분하다. И вот Давид, он также исповедовался, даже если будут меня окружать большие войска, это для меня не является проблемой. Для меня достаточно только того, что Бог пребывает вместе со мной. 지금 성도님들은 무슨 일 때문에 지금 어떤 느낌입니까? 무엇 때문에 기쁘고 무엇 때문에 괴롭습니까? Вот сейчас вы все верующие, из-за чего радуетесь, из-за чего вы мучаетесь, 무엇 때문에 낙심하고 무엇 때문에 슬픕니까? из-за чего вы отчаиваетесь, из-за чего вы грустите. 거의 모든 사람들의 특징이 사람들의 평가 때문에 그렇게 고통스럽게 하고 있어요. А большинство людей находится в страданиях из-за оценки со стороны других людей. 그거 중요하지 않습니다. Но это вообще не важно. 사람들이 나를 어떻게 보느냐 이게 중요한 게 아니라니까요. Не важно, как на меня смотрят другие люди. 하나님이 나를 어떻게 보느냐가 제일 중요한 겁니다. Самое важное, как на меня смотрит Бог. 이거를 구분 못하면 무너지는 겁니다. Если вы не сможете этого отличить, тогда вы упадете. 왜 렘넌트들이 무기력한 줄 아세요? А почему ремнанты бессильные? 하나님의 말씀은 관심이 없어요. 하나님은 넌 렘넌트야. 너는 세상을 살릴 사람이야. 이 말씀은 하나 감동이 없어요. Потому что не заинтересованы в Божьем Слове. Бог говорит, что вы ремнанты, вы спасете мир. А ремнанты сейчас вообще не чувствуют от этого никакого впечатления, когда им говоришь об этом. 사람들의 말에만 그렇게 신경을 쓰는 거예요. Потому что сосредоточены только на том, 너는 왜 о чем 공부를 говорят 못하냐? люди. 너는 왜 직장도 제대로 못 가냐? 이런 사람들의 평가에 내가 흔들린다는 거예요. Почему я не могу устроиться на хорошую работу? Вот люди постоянно колеблются только из-за оценки со стороны других людей. 사람 앞에 서면 망합니다. Если вы будете стоять перед людьми, вы придете к падению, 상처받습니다. 상처를 계속 받을 거예요. постоянно будут раны у вас, 무기력해질 겁니다. и будете терять силу, 용기가 사라질 겁니다. смелость вообще покинет вас. 낙심할 것입니다. Будете отчаиваться. 왜 그 어리석은 선택을 하냐 이거예요. Но зачем делать такой глупый выбор? 그리고 자기는 이럽니다. 어떡하란 말이냐. 남들이 다 그러는데 이게 옳다 생각하고 있는 거예요. 그런 바보가 어디 있습니까 세상에. Вот такие люди, они говорят, ну что мне делать, все же так говорят. Разве есть человек, который был бы глупее такого человека в этом мире? 그게 자기의 확신이라니까요.
Потому что такие люди, они уверены в этом. 그러니까 자기도 무너지고 남도 무너뜨리는 짓을 하고 있는 거예요. Они сами падают и ведут других людей к падению. 사람의 말은 그냥 참고하세요. 아, 저 사람은 저런 인생을 가지고 사는구나. 참고하면 됩니다. А то, что говорят люди, нам нужно брать на заметку. Да, такие люди так живут. 이스라엘아 행복자라. 너 같은 축복받은 자가 어딨냐. 이 하나님의 말씀에 여러분의 영혼을 담기를 바랍니다. Блажен ты, Израиль. Разве есть такой народ, который был счастлив, как ты? Я желаю, чтобы вы вложили это в свое сердце. 하나님 앞에 있는 사람은 하나님의 말씀을 경외하게 돼 있어요. А человек, который стоит перед Богом, боится Божье Слово. 하나님의 뜻을 따르게 돼 있어요. И такой человек следует только за Божьей волей. 그래서 예배가 너무 소중하다는 걸 알게 됩니다. И поэтому такой человек ценит богослужение. 내가 구원받은 하나님 자녀라는 것이 얼마나 감격스러운지를 알게 됩니다. И он также имеет глубокие впечатления от того, что он является Божьим чадом, получившим спасение. 내가 하나님을 향하여 기도할 수 있다는 것이 얼마나 감사한지 알게 됩니다. И такой человек благодарит Бога за то, что он может воздавать Богу молитвы. 자, 말씀을 맺습니다. Заключение. 하나님 어떤 사람을 쓰겠어요? Как вы думаете, каких людей Бог использует? 세상 사람들이 말하는 똑똑한 사람을 쓸 것 같습니까? 아닙니다. Как вы думаете, Бог использует таких людей умных, о которых говорит мир? 그래서 Это не так. 예수님은 예루살렘에 가서 제자를 찾지 않았어요. А также вот Иисус, он не шел в Иерусалим, чтобы искать учеников. 예수님은 갈릴리에 가서 제자를 찾았습니다. Он пошел в Галилею. 이거는 부족한 사람을 찾는다 이 말이 아닙니다. Здесь не говорится о том, что он пошел в Галилею и искал учеников среди глупых людей. 자신이 조금 알량한 것 가지고 이것이 모든 것이야라고 하는 그런 사람들을 가지고는 세상을 바꿀 수 없다라는 거예요. То есть о чем это говорится? Что люди, которые имеют все, которые верят в это, они не могут изменить мир. 긴 옷 휘날리며 시장에서 문안받기를 원하는 사람들 통해서는 세상을 바꿀 수 없다라는 거예요. То есть это говорится о том, что мир невозможно изменить силой людей, которые имеют веру только в себя. 하나님의 능력을 믿는 사람, 하나님의 말씀을 귀하게 여기는 사람을 통해 하나님은 세상을 바꾸는 것입니다. Бог меняет мир через тех людей, которые верят в силу Божьего Слова, которые верят в Бога. 제가 보기에 여러분 중엔 긴 옷 입고 다니는 사람이 없어요. Среди вас сейчас нет людей, которые носят длинные одежды. 여기 계신 여러분이 막 판사의 옷을 입고 무슨 뭐 큰 가운을 입고 사람들한테 나 이런 사람이라고 이렇게 할 수 있는 사람이 없어요. 그래서 여러분은 하나님이 쓰기에 딱 좋은 사람들입니다. А вот среди вас также нет таких людей, которые бы надевали такую рясу или вот одежду судьи, которые судят, поэтому Бог будет вас использовать. 여러분은 시장에 나가면 누구 하나 알아주고 막 인사하고 사인 받고 이런 사람이 한 명도 없어요. 그래서 하나님이 쓰시기에 딱 좋은 사람들이에요. 그렇습니다. А среди вас нет таких людей, которые ходят в места скопления людей, чтобы принимать приветствия, чтобы все им поклонялись, радовались. Вот Бог использует именно таких людей, как вы. 그래서 부탁드리고 싶은데요. 세상 사람들의 말에 절대 속지 않기를 바랍니다. Поэтому обращаюсь к вам с просьбой, не обманывайтесь тем, что говорят люди этого мира. 가장 안타까운 것은요. 나의 존재를 사람들의 말 몇 마디로 결정하는 것이거든요. 속지 마시기 바랍니다. Очень жаль, что люди приходят к заключению из-за мнения других людей. Я желаю, чтобы вы не обманывались. 옆 사람한테 인사합시다. Давайте 결정해주세요. поприветствуем друг друга. 당신은 하나님의 존귀한 자녀입니다. Скажите, вы драгоценное Божье чадо. 하나님은 당신을 통하여 세상을 바꾸실 것입니다. А Бог через вас изменит этот мир. 이것이 나의 정체성이에요. Вот это и есть ваша идентичность. 사람들이 뭐라고 하느냐 이게 중요하지 않습니다. То, что говорят люди, не имеет никакого значения.
사람들이 외모를 가지고 말한다. 그거 아무 상관없어요. 아무리 이쁜 사람도 나중에 보니까 별거 없더라고요. 하나님이 나를 어떻게 말하느냐가 다 중요합니다. Не смотрите там на то, какой человек, что вам говорит. Самое важное то, как на вас смотрит Бог. 이번에 러시아 갔더니 엄청 이쁜 아가씨들 많더라고요. В России вот очень много красивых девушек. 막 금발머리에 파란 눈에 날씬한. 근데 같이 간 목사님 뭐라 하더라? 저거 목련꽃 같은 여자야 그러더라고요. А у них там укладка волос такая красивая, глаза голубые, ну, такие красивые. 목련꽃 한 달을 못 가. 그러면서 너무 아름다움이 짧다 이거예요. 그러면서 외모는 다 지나가는 거야. 이 농담 삼아 그런 얘기 하더라고요. И там пастор местный, он сказал, что, ну, не пойдут такие девушки, там больше месяца не будут с вами. Это говорится о том, что вот красота человека, она такая короткая, не имеет такого длинного эффекта. 영원히 변하지 않는 아름다움, 복음의 사람으로 살기를 주의로 축원합니다. Именем Господа я благословляю, чтобы вы жили как люди благой вести, красота которых неизменная. 하나님은 여러분을 통해 237 5천 종족을 살리고도 남을 줄로 믿습니다. Я верю, что Бог непременно через вас сохранит и спасет 237 стран. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 사람 앞에 서지 아니하고 하나님 앞에 설 수 있는 믿음을 주시니 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что Ты дал нам веру, чтобы мы не стояли перед людьми, но стояли только перед Богом. 이 믿음 가지고 나를 살리고 가정을 살리고 세상을 살리는 주역으로 쓰임받기를 원합니다. Бог, мы желаем, чтобы Ты использовал нас как главных героев спасения своей семьи, своей страны, мира. 나의 이 믿음이 흔들리지 않도록 하나님이 축복해 주옵소서. Бог, Ты благослови, чтобы наша вера была непоколебимой. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. Молись именем Иисуса Христа.